Собака. Так сказать. Хорошая. Кошмар. У тебя есть посерьезнее проблемы. Иди сюда. Здесь ни у кого ничего нет. И я очень Собак. хотел бы выделять тебя из коллектива. Иди сюда. Иди сюда. Ай, ты моя хорошая. Повернулись. Ух ты, мордятина. Чего мне в руки? Набрал вещь. Спасибо. Молодец. Но по своим шефам мне удавалось найти никакой конструкции. Когда я начала копать, и это было очень это более неожиданно. Собака дикая. Капитаны выяснили с собой